Сегодня у нас готовится к отправке еще один чудесный камин Chester Lux. Это камин-бар с дверками и с большой открытой полкой сверху. Делаем их давно, делаем мы их сами, у нас собственное производство, мы не перекупы, поэтому любой цвет, любой размер. В данном случае размеры камина: ширина 1,50 м, высота 95 сантиметров и глубина 40 сантиметров. А бывают они очень разных размеров. На нашем сайте в поиске товаров прям пишите по-русски Chester Lux, 2 слова, и вам их все выдаст. Либо под видео будет ссылочка, нажимаете и переходите на наш сайт. Если даже и там не найдете нужного вам варианта, пожалуйста, звоните, пишите, сделаем какой вам надо. Этот камин примечателен своим цветом. В таком цвете мы еще не делали данную модель. Это серый дуб с темной патиной. Обратите внимание, как шикарно смотрится. Это натуральный дубовый шпон, покрыт серой эмалью, в прожилочке нанесена темная патина, которая красиво текстуру выделяет. Вот так здорово это смотрится. Современный цвет. Смотрится необычно, эффектно. И в то же время серый цвет, он универсальный цвет. То есть подойдет куда угодно. Вот так вот открываются дверки. Вот как это выглядит. Довольно много внутри пространства. Толкнули, закрываются сами. Здесь установлен очаг Photon 23, один из самых современных очагов. Яркое эффектное пламя, дровишки как настоящие лежат. Есть хороший звук потрескивания дровишек, регулировки яркости. В общем, много мы делаем под этот очаг каминов. Всем нравится. Все довольны. А если покупатели довольны, то и мы тоже довольны. Не забудьте подписаться на наш канал. Каминов у нас очень много. Подписчикам делаем хорошую скидку. Спасибо за просмотр. Ждем ваши заказы.